Все, разворачивайся. Если тапочки улетят, не бойся. Босиком иди. Если тапочки улетят, иди босиком. Поворачивайся спиной вниз. Туловище не прижимай к скале. Наоборот. Откинься назад. Ногами упирайся. Шустрее иди, не бойся. Руки по чуть-чуть просто опускай. Мне придется это видео 10 раз ускорять. Надеюсь, подниматься ты будешь быстрее. Мне, наверное, придется тебе потом ласты дать, чтобы ты в бухту плыл. Да тут ерунда, уже 2 метра осталось. Пускай. Было 30, осталось 2. Давай, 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 шустрее. Всем привет, дорогие зрители. И, как видите, снова что, не знаю. В общем, сегодня не очень хотели сейчас снимать, ну и время поджимает. Но за оставшееся время я попытаюсь немного вас повеселить и поснимать какие-нибудь красивые кадры. И мы тут немного рыб половили с друзьями. И сейчас посмотрим, что у нас находится в этом ведерке. Достаем рыбку. Я с голыми руками. Это я хотя бы доставал. Сейчас. Вот такая вот рыба. Вот такая вот. Все видно, как бы. Понятно. Сейчас посмотрим, что такое есть. Тут еще недавно словили, вот еще живая рыба. Такая. Держав ее, прям руки трясут. Вот спина, она еще живая. Голод довольно сильный. Вот смотреть жабры, которые походят на слой, и я сейчас ее прям реально вес еще другие. Вот. Это у нас 6 канал. Тоже. Я, по-моему, ничего не доставал. Я разгрузил немного, но...
О, батя. Привет. Поймал ты? Вот я положу. Сейчас время уже где-то утро. Наверное. Ну, было где-то почти 9. А сейчас мало уже 21 минут. Я с тобой бачок? Бачок. Ну а как ты? Я постараюсь. Я тебе ее кровь идет. Че, ее приблизил там? Не, привет, ты сегодня знаешь, такая кровью. Какой. Просто не кровью считать нет. Ну так и я тут. Никогда не жил как надо. Знаешь, что иначе и не будет. Туда, туда. Вам не тесно? Я сюда, да. Все, ладно, блин, до доставки буду. Вот нормально дело? Нормально. Я тут занять нормально. Аккуратно, не испугайся, а то она дрыгаться будет. Иначе она перед глазами. Ну ладно, не Отпусти меня! Добрый мой! А? Нет. Давай. Давай.
тебя там круглосуточный рыбу. Тогда пойди уплывай сюда, а я съем поход. Сейчас уже вместе поедем обратно. Ну туда я. Я был вспыльчив, нестабилен, жил изгоем, был бессилен. И в своих снах я жил дольше, где мечтал о чем-то большем. Я не есть всех, я плохой пример. Я не тот, кто привык жить по правилам. Съемка, запись съемка, займи место, будет Стать звездой. Ты хочешь быть в авангарде.